Ну вот, такой еще гробик. GCB GS200LC. Табличка грязная, потом посмотрю. Квинта, которая на улице Спарес, за Двиной. Старенький, потрепанный, но гидравлика неплохо работает. Есть только вот этот звук. Ну, судя по всему, он зимой, сказали, что он, да, ржавый пригнали весь. Когда зимой стоял, и я так думаю, что у него замерзла в фильтрах вода, и лед покорежил эти самые фильтра. И в результате вот такая вот фигня получилась. Или топливный уже. Да вроде когда работаешь, ничего, только вот так, когда на холостых оставишь, он начинает вот это вот перегазовки такие делать.